25 міських активістів, котрі не згодні з позицією більшості наших співгородян у питанні чистотти в зелених зонах, вирішили власними силами навести лад в одній з мальовничих зон відпочинку мешканців 4-го району, що на Львобережжі. До речі, до цього ця ж група ентузіастів, щоправда, у меншому складі прибирали територію вздовж дренажного каналу. Якщо там вже чисто, то тут роботи вистачає, наголошують учасники акції краще разом. Мы не дворники, мы не коммунальное хозяйство. Краси там, где не сорят. Вот сейчас близятся майские праздники. В основном это территория, территория там, где майские праздники проводятся. Где люди выходят на природу, где люди устраивают пикники. Мы хотим провести мониторинг. Мы здесь немножко убрали и хотим после 1 мая показать, во что эта территория может превратиться. Мне бы хотелось, чтобы эта территория не превращалась ни во что. Чтобы здесь люди понимали, насколько важно охранять не мусорить и вести себя подобно человеческому сапиенс, человеку разумному. В прошлый раз мы убирали возле моста через канал, чтобы та э, часть э, жителей, которые живут в тех микрорайонах, увидели это и присоединились к нам. Сейчас мы в этом месте. Если будут какие-то от других жителей предложения поступать о других местах, там в, на правом берегу, ли не имеет значения, где мы готовы и... Загласний поучаствовать во всіх містах, де це потрібно буде. Серед досвідчених учасників були й ті, хто бере участь у акції з благоустрою вперше. Та головне, що всі разом роблять спільну справу. Я принимаю участие первый раз. Зачем делаю? Ну, для того, чтобы было чистее, потому что если даже одним мы поубираем, то будет уже какая-то польза. Мы хотим, как бы, пришли, чтобы показать людям, чтобы они в дальнейшем тоже собирались уже без нашей помощи. Сами собирались и убирали, и тем самым делали окружающую среду своих районов, своих домов лучше. Наступную свою акцию активисты планують провести у районі левобережная набережної і таким чином охопити найбільш відвідувані мешканцями Дніпродзержинська місця.